Технопарк Якутия – это место, где объединяется наука и бизнес. Объединяя сообщество по следующим направлениям: информационные технологии, энергосбережение, строительство, биотехнологии, производство, транспорт, Технопарк исполняет свою миссию. За 7 лет своей работы Технопарк выпустил 25 предприятий, пропустил через свои акселерационные программы более 150 компаний. Эти компании, являющиеся сегодня полноправными участниками рынка, прошли весь путь инкубации – от бизнес-идеи до запуска производства. Сегодня Технопарк Якутия – это сервисы, благодаря которым стартап получает шанс выйти на нужный рынок и удовлетворить инновационные потребности региона, страны, мира. Технопарк – это не только сервисы. Региональный центр инжиниринга Технопарка Якутия относится к инфраструктуре государственной поддержки субъектов малого и среднего бизнеса. РЦИ призван содействовать технологическому развитию производственных предприятий республики, новых технологий в промышленное производство. Биотехнологическая лаборатория Технопарка Якутия является базой для компаний-резидентов Технопарка, ведущих передовые исследования в области клеточной и молекулярной биологии, регенеративной медицины, микробиологии, биохимии, генетики. Технопарк – это парк высоких технологий IT-парк Якутск. Перед IT-парком стоят задачи аккумуляции IT-проектов, обеспечения реализации полного цикла развития IT-компаний, предоставления резидентам сервисов на уровне национальных стандартов и интеграции их в национальную и международную инновационную экосистему. При IT-парке работает акселератор B8 Фонда развития инноваций республики. На данный момент запущен первый трек, на который были отобраны 8 IT-стартапов. Акселератор B8 ускоряет выход стартапа на следующий уровень развития – интеграцию на внешние рынки. Технопарк Якутия. Претворяя идеи в жизнь. В 2022 году Республика Саха-Якутия отметит столетие образования Якутской АССР. 27 апреля 1922 года Якутия стала автономной республикой в составе России. В год празднования столетнего юбилея автономии Якутии мы вспомним главное о людях и событиях. Первые тонны самородного алданского золота,
бесстрашный подвиг якутских солдат на военном фронте, первый алмаз на Вилюе, открытие университета, строительство газопровода на вечной мерзлоте, олимпийское золото, самобытный театр. Летопись родной Якутии хранит память о каждом, кто своим трудом и стремлением к невозможному сумел построить в суровых условиях Крайнего Севера новый мир. В 2022 году вместе празднуем столетие образования Якутской АССР. Предоставляется министру инноваций, цифрового развития и инфокоммуникационных технологий Республики Саха-Якутия Анатолию Аскалоновичу Семенову. Приветствую. Всем спасибо, кто приехал к нам издалека на нашу выставку, всем участникам выставки Saha Innovation. Думал о том, что мы действительно делаем большое дело. Мы 7-й раз проводим такую выставку Saha Innovation во время праздника СССР. От лица фонда Сколково хотел бы приветствовать всех участников выставки, гостей. И каждый год очень приятно видеть, что те проекты, которые год от года регулярно участвуют, они растут над собой, делают какие-то новые продукты. Аплодисменты, уважаемые участники и гости выставки.
Дорогие друзья, сегодня в 7-й раз проходит выставка Saha Innovation во время нашего праздника ЭСЭХ Туймады. Я очень благодарен всем организаторам этой выставки, это команде Технопарка, команде венчурной компании Якутия, нашей Академии наук, университету, за то, что мы каждый год показываем свои достижения. У того народа, у кого нет прошлого, нет будущего. Чтя традиции, мы должны быть открытыми к будущему, изобретать, придумывать и выживать. У нас есть такой слоган «Innovate to die». Да? Для Якутии это очень актуально. И с каждым годом выставка становится все больше, проекты все лучше. И я считаю, что Saha Innovation удался, состоялся, и новые победители будут открывать новые горизонты. Всех еще раз с праздником, всем удачи! Дорогие друзья, вот и подошла к концу наша выставка, 7-я по счету уже, Saha Innovation, приуроченная к ЭСЭХу Туймады 2019. Мы определили победителей, вручили призы, ребята очень довольны. Ну, в общем, все прошло очень хорошо, на позитиве. Мы считаем, что количество участников каждым годом растет, количество посетителей тоже увеличилось. Это отрадно, что такое внимание оказано на нашей выставке. И в этом году мы попали в программу ЭСЭХа официально, то есть мы встали на карту, и я считаю, что это помогло нам привлечь больше внимания к выставке. Спасибо главе города Якутска Светлане Владимировне, что она посетила нашу выставку, ознакомилась с проектами. То есть дальше будем, надеюсь, работать в позитивном ключе. Ну, спасибо спонсорам, организаторам выставки, спасибо нашей команде Технопарка. И с праздником ЭСЭХ. На самом деле выставка была просто замечательная. Проекты мне очень понравилось, что они были совершенно разноплановые. От роботов и котлов до чая и краски. Было очень сложно выбрать победителя. Все эксперты сошлись в мнении о том, что у участников каждый проект был по-своему уникальный. И каждый обладал какой-то изюминкой. У кого-то был проработан потенциал коммерциализации, кто-то был достаточно инновационен. Как представитель Сколково я хочу сказать, что Технопарк Якутия и выставка Saha Innovation – это отличный задел для дальнейшего развития инновационного потенциала республики. Спасибо за эту выставку, это был замечательный день. Технопарк Якутия – это место, где объединяется наука и бизнес. Объединяя сообщество по следующим направлениям – информационные технологии, энергосбережение, строительство, биотехнологии, производство, транспорт, Технопарк исполняет свою миссию. За 7 лет своей работы Технопарк выпустил 25 предприятий, пропустил через свои акселерационные программы более 150 компаний. Эти компании, являющиеся сегодня полноправными участниками рынка, прошли весь путь инкубации – от бизнес-идеи до запуска производства. Сегодня Технопарк Якутия – это сервисы, благодаря которым стартап получает шанс выйти на нужный рынок и удовлетворить инновационные потребности региона, страны, мира.
Технопарк – это не только сервисы. Региональный центр инжиниринга технопарка Якутия относится к инфраструктуре государственной поддержки субъектов малого и среднего бизнеса. РЦИ призван содействовать технологическому развитию производственных предприятий республики, новых технологий в промышленное производство. Биотехнологическая лаборатория технопарка Якутия является базой для компаний-резидентов технопарка, ведущих передовые исследования в области клеточной и молекулярной биологии, регенеративной медицины, микробиологии, биохимии, генетики. Технопарк – это парк высоких технологий IT-парк Якутск. Перед IT-парком стоят задачи аккумуляции IT-проектов, обеспечения реализации полного цикла развития IT-компаний, предоставления резидентам сервисов на уровне национальных стандартов и интеграции их в национальную и международную инновационную экосистему. При IT-парке работает акселератор B8 Фонда развития инноваций республики. На данный момент запущен первый трек, на который были отобраны 8 IT-стартапов. Акселератор B8 ускоряет выход стартапа на следующий уровень развития – интеграцию на внешние рынки. Технопарк Якутия. Претворяя идеи в жизнь. Предоставляется министр инноваций, цифрового развития и инфокоммуникационных технологий Республики Саха-Якутия Анатолию Аскалоновичу Семенову. Приветствую. Всем спасибо, кто приехал к нам издалека на нашу выставку, всем участникам выставки Saha Innovation. Думал о том, что мы действительно делаем большое дело. Мы 7-й раз проводим такую выставку Saha Innovation во время праздника СССР.
От лица фонда Сколково хотел поприветствовать всех участников выставки, гостей. И каждый год очень приятно видеть, что те проекты, которые год от года регулярно участвуют, они растут над собой, делают какие-то новые продукты. Аплодисменты, уважаемые участники и гости выставки. Дорогие друзья, сегодня в 7-й раз проходит выставка Saha Innovation во время нашего праздника ESEC EIMADY. Я очень благодарен всем организаторам этой выставки, это команде Технопарка, команде венчурной компании Якутия, нашей Академии наук, университету, за то, что мы каждый год показываем свои достижения. У того народа, у кого нет прошлого, нет будущего. Чтя традиции, мы должны быть открытыми к будущему, изобретать, придумывать и выживать. У нас есть такой слоган «Innovate or die». Да? Для Якутии это очень актуально. И с каждым годом выставка становится все больше, проекты все лучше. И я считаю, что Saha Innovation удался, состоялся, и новые победители будут открывать новые горизонты. Всех еще раз с праздником, всем удачи! Дорогие друзья, вот и подошла к концу наша выставка, 7-я по счету уже, Saha Innovation, приуроченная к ESEC EIMADY 2019. Мы определили победителей, вручили призы, ребята очень довольны. Ну, в общем, все пошло очень хорошо, на позитиве. Мы считаем, что количество участников каждым годом растет, количество посетителей тоже увеличилось. Это отрадно, что такое внимание оказано на нашей выставке. И в этом году мы попали в программу ESEC официально, то есть мы встали на карту. И я считаю, что это помогло нам привлечь больше внимания к выставке. Спасибо главе города Якутска Светлане Владимировне, что она посетила нашу выставку, ознакомилась с проектами. То есть дальше будем, надеюсь, работать в позитивном ключе. Ну, спасибо спонсорам, организаторам выставки, спасибо нашей команде Технопарка. И с праздником ESEC. 2, 3, проверка звука. На самом деле выставка была просто замечательная. Проекты мне очень понравилось, что они были совершенно разноплановые. От роботов и котлов до чая и краски. Было очень сложно выбрать победителя. Все эксперты сошлись в мнении о том, что у участников каждый проект был по-своему уникальный. И каждый обладал какой-то изюминкой. У кого-то был проработан потенциал коммерциализации, кто-то был достаточно инновационен. Как представитель Сколково я хочу сказать, что Технопарк Якутия и выставка Saha Innovation – это отличный задел для дальнейшего развития инновационного потенциала республики. Спасибо за эту выставку, это был замечательный день. Добрый день, уважаемые гости и участники нашего сегодняшнего мероприятия. Мы рады приветствовать вас, дорогие наши зрители, участники и организаторы, на открытии 9-й республиканской выставки Saha Innovation.
Как вы знаете, основная цель выставки Saha Innovation – это популяризация инновационной деятельности, технологического предпринимательства и, конечно же, демонстрация передовых разработок. В этом году наше мероприятие пройдет в онлайн-формате, и также помимо онлайн-выставки на официальном сайте мероприятия пройдут и круглые столы, будет обширная деловая программа, мастер-классы, выступления и лекции от наших IT-спикеров и, конечно же, конкурс «Битва стартапов». Итак, дорогие зрители и участники, слово для приветствия предоставляется министру инноваций Республики Саха-Якутия Анатолию Аскалоновичу Семенову. Добрый день, уважаемые участники выставки, уважаемые организаторы, уважаемые посетители. Я хотел бы перед началом выставки немножко рассказать историю этой выставки. Она проходит уже 9-й раз. Вообще, почему она проводится в конце июня? Дело в том, что последнее воскресенье июня в Российской Федерации празднуется праздник День рационализатора и изобретателя. И так уж совпало, что как раз в конце июня у нас празднуется национальный праздник ЭСЭХ, и, соответственно, мы совместили эти два праздника, и 7 лет подряд в местности Усть-Хатын проводили выставку Saha Innovation, на котором ежегодно выставляются не только уже действующие резиденты технопарка, но и юные изобретатели, участники кванториума, различных школьных технопарков, приезжали даже из районных детских технопарков. Также участвуют с наших институтов научных и представители нашего Северо-Восточного федерального университета, Арктического инновационного центра, нашего государственного агротехнологического университета. То есть практически максимальное количество участников показывают свои изобретения, свои разработки на разных стадиях, на уровне НИОКРа, НИРа или уже полезной модели. Все это делается для того, чтобы показать максимально широким слоям общества, максимально всему населению республики то, что сегодня, чем дышит технопарк, чем дышат наши научные институты, какие разработки полезные для отраслей экономики, для общества сегодня существуют. И действительно, с каждым годом популярность выставки набирала обороты, и, конечно, пандемия внесла свои коррективы, и с прошлого года выставка уже второй раз проходит онлайн. Ну, как говорится, мы инноваторы, народ гибкий, отвечаем на вызовы как раз цифровой, скажем так, онлайн-выставкой. Что бы я хотел сказать от себя еще в этот день? Да? Ну, на самом деле сегодня создан целое Министерство инноваций и цифрового развития, которое как раз является координирующим органом. У нас существует отдельная госпрограмма инновационного цифрового развития, которая принята была в прошлом году, поддержана Государственным собранием УТМН, внесена правительством, да, и у нас создана инновационная инфраструктура, то есть это и технопарк, и венчурные компании Якутии, и IT-парк, и создан новый фонд развития инноваций, создана акселерационная программа. То есть я хочу сказать, что в плане инноваций у нас в Якутии мы уверенно идем вперед, и на протяжении уже 10 лет развиваем инновационную инфраструктуру, есть свои результаты, выручка резидентов технопарка уже составляет более миллиарда рублей ежегодно. Это рабочие места, налоговое отчисление и в целом полезные решения для жизни людей. И я призываю максимально, кто сегодня смотрит эфир, если у вас есть идеи, если есть какие-то изобретения, и вы думаете как-то их внедрить, надо это делать с помощью наших коллег из институтов развития, то есть идти в технопарк, в IT-парк. Мы вам поможем и сделать патент, помочь сертификации товара, то есть, да, помочь привлечь инвестиции на разных стадиях, сделать продукт и показать его всему миру и добиться успеха. Да, у нас слоган технопарка Якутия «Идеи претворяем в жизнь», то есть мы от идеи до завода. Сегодня в Торе Кангаласы, Тор Якутия, да, стоят заводы. Это, я помню, как эти заводы были на уровне не то что бизнес-плана, это на уровне просто идей.
когда к нам приходили, когда я работал в технопарке, люди просто приходили и говорили, вот у меня есть такая идея, делать котлы длительного горения. Сегодня там стоит целый завод цеха Липснеля, который производит котлы, которые более 800 котлов уже в Якутии установлены и в холодные якутские зимы согревает наши семьи. Поэтому не бойтесь мечтать out the box, то есть идите смело к мечте, а мы поможем вам реализовать свою мечту. Я хочу, чтобы эта выставка прошла максимально широко. Желаю конкурсантам удачи, потому что победители у нас получат ценные, хорошие призы. Вот. Ну и, конечно же, приглашаю на битву стартапов. И завтра в 19:00 также в YouTube будет прямая трансляция демо-дня нашего акселератора. Это уже 5-й выпуск. Вот. Всем удачи, здоровья, берегите себя в это сложное пандемийное время. Спасибо. С открытием выставки. Уважаемые зрители, а я напоминаю, что ежегодно организаторами республиканской выставки Саха Innovation являются Министерство инноваций Республики Саха-Якутия и ГАО «Технопарк Якутия». Далее слово предоставляется директору технопарка Якутия Петру Петровичу Габышеву. Уважаемые участники выставки, дорогие гости, рад вас приветствовать на нашем открытии выставки Saha Innovation, которая проходит уже в 9-й раз. Выставка имеет очень долгую историю. За это время около 150 проектов прошло через эту выставку. Население Якутии успело оценить достижения технопарка, достижения резидентов технопарка. От всей души поздравляю вас с прошедшим праздником ИСЭХ, нашим якутским летом. Лето стоит жаркое. Призываю вас успевать пользоваться благами нашего лета, чтобы потом зимой не говорить, что когда была жара, мы не успели покупаться. Берите сейчас, успевайте эти дни, захватывайте, езжайте на природу. Желаю участникам выставки хорошей работы. В этом году у нас более 30 участников выставки, это рекорд. Мы считаем, что охват выставки тоже будет рекордным в этом году. Мы постарались максимально охватить информационно и продвижение сделать тоже по максимуму этой выставки. Программа очень широкая в этом году, тоже мастер-классы, различные выступления будут, круглые столы. Призываю вас участвовать в них, высказывать свои мнения, делиться ими с нашими резидентами, с нашими экспертами. Еще раз всех поздравляю с праздником и желаю всем участникам выставки удачи, хорошей работы на выставке. Спасибо. Как вы знаете, с 2019 года Технопарк Якутия является региональным оператором фонда Сколково и ведет поиск и отбор интересных проектов по всему Дальнему Востоку Российской Федерации. И далее для организаторов и участников выставки свой большой привет передает заместитель руководителя Департамента регионального развития фонда Сколково Олег Александрович Макаров. Внимание на экран. Уважаемые коллеги, поздравляю вас с открытием онлайн-выставки Saha Innovation. Фонд Сколково ежегодно принимает участие в выставке в качестве экспертов и спикеров. Мы очень рады тому факту, что многие участники становятся резидентами фонда, размещаются на территории вашей республики. Мы рады и всегда готовы оказать содействие проектам в их продвижении и предоставить не только сервисы нашего института развития, но и сориентировать вас на получение мер поддержки других институтов. Желаю участникам продуктивной работы и продвижения проектов. Отрадно, что из года в год проведение Saha Innovation поддерживают наши друзья и партнеры. В этом году генеральными спонсорами являются участники инновационной экосистемы Якутии, известный разработчик и издатель игр, одна из крупнейших геймдев-компаний России и СНГ, компания Майтона. Также генеральным спонсором выступает венчурная компания Якутия. Официальными партнерами выступают агентство по привлечению инвестиций и поддержке экспорта Республики Саха-Якутия и Корпорация развития Якутии.
Партнерами выставки также выступили наши резиденты, наши друзья, коллеги. Это резиденты Технопарка Якутия и IT-парк Якутск, которые предоставили свою продукцию и свои услуги для формирования призового фонда по итогам награждения победителей выставки и битвы стартапов. Позвольте их также представить вам, дорогие зрители. Компания Nordwood, компания Эгопласт, компания Саха Липснеле, компания Хотутент, Спок Терех и компания Технопластик. Итак, слово предоставляется Мусе Тарикеган, пиар-менеджеру компании Майтона. Доброе утро, уважаемые организаторы и участники Saha Innovation 2021. Данное мероприятие является особенным, потому что в нем участвуют люди из Якутии, которые закаленные, которые никогда не сдаются. Мы рады из года в год спонсировать данное мероприятие, потому что считаем, что подобные проекты необходимо поддерживать, так как способность претворять идеи в жизнь – это уникальный дар и уникальная способность. И поддерживать это всесторонне выгодно и здорово. Мы с нетерпением ждем презентации этого года и желаем всем участникам удачи и успехов. Большое спасибо. Как вы знаете, Saha Innovation является эффективной площадкой для развития инновационного бизнеса, технологического предпринимательства и, конечно же, продуктивного взаимодействия и общения между нашими инноваторами, в том числе IT-направления. Позвольте предоставить слово одному из победителей прошлогодней выставки Saha Innovation 2020 по номинации «Лучшее виртуальное оформление», одному из самых веселых и задорных резидентов Технопарка Якутия, Петру Петровичу Лукачевскому, компания «Ранго». В этот момент я должен был залететь и что-нибудь прикольное сделать, по словам Коли. Ну что могу сказать? От лица резидентов Технопарка могу сказать то, что в этом году мероприятия в рамках Saha Innovation будут максимально интересными и клевыми. Не только там битва стартапов, но и будут очень классные мастер-классы, деловые мероприятия. И не думаю, а точно знаю, что будет очень классно и уверен, что всем понравится. С праздником всех и всем удачи от Петра Лукачевского, самого веселого. Спасибо, Петр. Это было ярко, динамично, как всегда. Увидимся тоже на мероприятиях нашей выставки. А, уважаемые зрители, участники, организаторы и наши партнеры, внимание на экран. Немножко подробно расскажем о программе всего нашего мероприятия. Сегодня, 24-го, стартует на официальной странице sahainnovation.ru, конечно же, онлайн-выставка инновационных проектов, где вы, уважаемые зрители, посетители, жители Якутии, гости Якутии, можете рассмотреть, посмотреть и проголосовать за понравившийся вам проект. Также сегодня в 12 часов состоится круглый стол, потому что новыми участниками инновационной экосистемы Якутии являются муниципальные IT-центры. И они соберутся, чтобы обсудить перспективы развития муниципальных IT-центров Республики Саха-Якутия. Сегодня, 24 июня в 3 часа и в 5 часов соответственно, на официальном сайте смотрите трансляцию двух наших интересных мастер-классов и выступлений. В 3 часа менеджер студии Room расскажет о деятельности анимационной студии Room и о перспективах, какие планы. И самое главное, если среди зрителей есть родители, наш спикер расскажет об актуальных, интересных курсах и летних сменах студии анимации Room. В 5 часов Иванов Джулустан расскажет более серьезную тему о том, как развить свой инновационный бизнес, какие могут быть препятствия для создания бизнеса, какие могут быть возможности для развития бизнеса. Об этом подробнее в 5 часов на сайте sahainnovation.ru. Завтра, 25-го, помимо, как сказал наш министр инноваций Анатолий Семенов, состоится грандиозный выпускной 5-го потока акселератора B8 в 7 часов. До этого 2 интересных мастер-класса. В 11 наш яркий тоже представитель, сотрудник Технопарка, а также резидент
основатель компании Xenos, расскажет про биомедицину, биотехнологии будущего. Это будет интересно, подходите, мы подготовили для вас очень интересный контент и, самое главное, интересный формат передачи информации. И также образовательный контент закрепят представители IT-школы Алтан и IT-школы Робокрафт. Я думаю, детям и их родителям будет интересно посмотреть. Изюминкой нашей выставки и тоже, как сказать, нововведением является, конечно же, уклон и пропаганда здорового образа жизни. Поэтому мы все инноваторы, производственники, биомедицина, айтишники, мы немножко иногда ведем офисный режим, поэтому специально придумали офисную гимнастику для инноваторов. Проведет инструктор и спикер Газизова Лилия. Все программы, все актуальные новости, анонсы у нас будут, конечно же, обновляться и публиковаться на странице выставки Saha Innovation. И следите за новостями на странице технопарка в Instagram. Что ж, это была информация о программе, насыщенная программа Saha Innovation. И позвольте на этой позитивной ноте объявить 9-ю республиканскую выставку Saha Innovation официально открытым. Всех поздравляем. Мы также поздравляем с наступлением долгожданного жаркого лета. Пусть оно будет жарким и интересным, ярким. И желаем участникам выставки и конкурса «Битвы стартапов» удачи на своих конкурсах, и пусть победит сильнейший. Всем спасибо, всем пока и до связи. Увидимся буквально через 2 дня на официальном награждении, где мы узнаем имена победителей выставки Saha Innovation. Предоставляется министр инноваций, цифрового развития и инфокоммуникационных технологий Республики Саха-Якутия Анатолию Аскалоновичу Семенову. Приветствую. Всем спасибо, кто приехал к нам издалека на нашу выставку, всем участникам выставки Saha Innovation. Думал о том, что мы действительно делаем большое дело. Мы 7-й раз проводим такую выставку Saha Innovation во время
праздника СЭХ. От лица фонда Сколково хотел бы приветствовать всех участников выставки, гостей. И каждый год очень приятно видеть, что те проекты, которые год от года регулярно участвуют, они растут над собой, делают какие-то новые продукты. Аплодисменты, уважаемые участники и гости выставки. Дорогие друзья, сегодня в 7-й раз проходит выставка Sakai Innovation во время нашего праздника СЭХ Туймады. Я очень благодарен всем организаторам этой выставки, это команде Технопарка, команде венчурной компании Якутия, нашей Академии наук, университету, за то, что мы каждый год показываем свои достижения. У того народа, у кого нет прошлого, нет будущего. Чтя традиции, мы должны быть открытыми к будущему, изобретать, придумывать и выживать. У нас есть такой слоган «Innovate or die». Да? Для Якутии это очень актуально. И с каждым годом выставка становится все больше, проекты все лучше. И я считаю, что Sakai Innovation удался, состоялся, и новые победители будут открывать новые горизонты. Всех еще раз с праздником, всем удачи! Дорогие друзья, вот и подошла к концу наша выставка, 7-я по счету уже, Sakai Innovation, приуроченная к СЭХу Туймады 2019. Мы определили победителей, вручили призы, ребята очень довольны. Ну, в общем, все пошло очень хорошо, на позитиве. Мы считаем, что количество участников каждым годом растет, количество посетителей тоже увеличилось. Это отрадно, что такое внимание оказано на нашей выставке. И в этом году мы попали в программу СЭХа официально, то есть мы встали на карту. И я считаю, что это помогло нам привлечь больше внимания к выставке. Спасибо главе города Якутска Светлане Владимировне, что она посетила нашу выставку, ознакомилась с проектами. То есть дальше будем, надеюсь, работать в позитивном ключе. Ну, спасибо спонсорам, организаторам выставки, спасибо нашей команде Технопарка. И с праздником СЭХ. На самом деле выставка была просто замечательная. Проекты мне очень понравилось, что они были совершенно разноплановые. От роботов и котлов до чая и краски. Было очень сложно выбрать победителя. Все эксперты сошлись в мнении о том, что у участников каждый проект был по-своему уникальный. И каждый обладал какой-то изюминкой. У кого-то был проработан потенциал коммерциализации, кто-то был достаточно инновационен. Как представитель Сколково я хочу сказать, что Технопарк Якутия и выставка Sakai Innovation – это отличный задел для дальнейшего развития инновационного потенциала республики. Спасибо за эту выставку, это был замечательный день.